Все не ладится, бывает, словно воск надежда тает, и душа не верит в чудеса. Мир не прав, жесток и тесен, он тебе не интересен, и тогда ты смотришь в небеса. В этот миг, сам того не сознавая, ты опять рождаешься на свет. И любовь в этих муках оживает, чтобы вновь исполнить свой завет. Будем радоваться Божьему в людях и добром дорожить. Будем ради тех, кто дорог нам, будем жить. Как доверчиво и тонко видит мир душа ребенка, наделяя жизнью все вокруг. Облака узорно блюдца оживают и смеются, и медведь из плюша лучший друг. Вот и ты вспомни, как бежал по лужам, как искрился радугой твой смех. Что тебе было в этом мире нужно, чтобы быть в тот миг счастливей всех? Будем радоваться Божьему в людях и добром дорожить. Будем ради тех, кто дорог нам, будем жить. Так устроено в природе все, что с нами происходит, это видимость того, что в нас. Наши чувства, наши мысли, отразившись в горной выси, это мир, который есть сейчас. Так зачем столько горя, зла и боли нам на этой маленькой земле? Может быть, если это в нашей воле, сделать мир хоть чуточку светлее. Будем радоваться Божьему в людях и добром дорожить. Будем ради тех, кто должен